Всем привет-привет! Вы на канале Маленькая Шалов. С вами Малика. Сегодня я снимаю долгожданное видео перед школой. Новый год. Новый челлендж. Новогодний челлендж. Приступим. Вы должны сначала взять бумажечки и туда написать подарочки, которые вы хотите. И это все положить в баночку. Я положу в баночку вкусная помощь я прям вот так прям сильно сильно и даже не я, я же можно смотреть конечно какие подарки там написаны, потому что мы его будем вот так крестить и потом будем брать по одному Зак, либо с закрытыми глазами э, ну как хотите или либо с закрытыми глазами либо открытыми глазами если у вас два человека тогда чтобы хотите чтобы было честно с закрытыми глазами с маской а если у вас один человек тогда можете с открытыми глазами я сейчас все положу. Я объяснила правила игры. Плюс вам понадобится еще э, вот такая вот блокнотик. Сейчас закрою. Закроем. Вам понадобится плюс э, карандаши, ручки, либо фломастер. Я буду использовать много фломастеров разноцветных, чтобы было. Ну и, конечно же, тетрадочка, чтобы туда все писать. Я начну. Это первое. Ага. Это у нас, у нас, у нас, у нас выходит камера. Э, на самом последнем видео я покажу, э, как я написала подарки от родителей плюс э, от, э, от Деда Мороза. И вот это дальше Monster High и э, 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 клади, Клео, Данил, ура! И да, ребята, я буду писать от родителей и еще Новый год, день рождения от родителей и в Новом году от Дед Мороза. Ну и на день рождения. Круто, да? Много подарков. И я напишу вот так. Подарки на Новый год от родителей. Apple White. Э, зачем я этого отказала? Здесь только написано Apple White, потому что мне только что попалось куколки но короче здесь э, написано подарки на новый год от родителей и подарки на новый год от Дед Мороза и я буду писать для Дед от Дед Мороза дорогие подарки от родителей я буду писать э, ну такие дешевые подарки потому что они не, не могут купить дорогие подарки ладно дальше будем крутить барабанчик я буду его вот так крутить так знаете ребят я уже покушала конечно вот. Ну, так, дальше. Дальше это у нас Ever After High Google K. Это у нас Raven Queen. Raven. Так, дальше. Вот дальше включить. Так. Такая прям маленькая. Дракулаура базовая. Ура! Прикольно. Дракулаура. Хотела прям сразу открыть. Так, сейчас. Так, и это у нас Apple Watch. Apple. Зачем я такая рыба? Apple Watch. Apple, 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 White. Uh -huh, uh -huh. Apple Watch. Uh угу, угу, Apple Watch. -huh. Почему я пою? Я не знаю, наверное. Я не знаю, что это, но это планшет. Планшет, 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 планшет. Планшет. Если родители смотрят это видео, да. Я потом вам скажу на самом последнем, какие подарки я хочу. Бой -бой. Блонди Локс. Ну а теперь дальше. У меня есть больше кукол много. А не вода. Ну, планшет хотя бы. Это у нас Торолей. Торолей, Торолей, Торолей. И эти куколки, которые я мечтаю и хочу. Я хочу эти куколки. Я хочу эти куколки. Мадалин Хаттер. Мади, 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 мади. И самая последняя, маленькая. Я уже даже не знаю. Ну, давайте первую вы прочитайте. Это у нас. Я Кладин базовая. Кладин, кладин. Я хотела прочитать, конечно, задом наберет, но я сразу узнала. Пустая баночка. А теперь я покажу вам, что я написала. Да. И на день рождения я не буду говорить, потому что это уже мое мнение. Я пожелаю, что захочу до <coughs> Я, конечно, сниму видео. Подарки на Новый год от родителей. Первое, Apple White. Второе, Клодин Базовая. Третье, Мэдзин Хаттер, Мэдди. Четвертое, Клео Данил. И пятая Дракулаура базовая. Эм, вот еще здесь у нас И э, Ответа Мороза подарки на Новый год. Азет Мороза. Первая камера. Э, вторая Клео Данил. Третья. Я два раза написала Клео Данил. Я же не хочу два Клео Данил. Ладно, сейчас я зачеркну. Я это лучше на Новый год. Так, зачеркну от родителей, потому что они даже могут не купить. А хотя, сделаю Данила, тебе зачеркну. Вот, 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 Ну так, зачеркну, зачеркну. Коричневый. Дальше. Третье. Ну, давайте все сначала начнем. Дед Мороз подарки. Кто Дед Мороз подарит? Первая камера, вторая планшет. Третья Блонди Локс, четвертая Рейвен Куин и пятая лей. Вот такие вот подарочки я себе написала. Один а день рождения вы увидите в следующем видео, как я, я иду в центр, потому что родители иногда идут со мной, чтобы я выбирала подарки, а они покупали. Иногда они покупают сами, чтобы для меня это был сюрприз. Но это уже я решаю. А если вы хотите, чтобы это был сюрприз, либо чтобы я покупала и снимала видео, напишите об этом в комментарии внизу. Всем пока-пока, с вами была Маника. Ну и, конечно же, мой канал Маника Шилов. Подписывайтесь на мой канал и ждите новых видео и мно мно многих стоп-моушенов, которые я скоро буду снимать. Пока-пока, мне пора на учебу.